Всем привет! Сегодня у нас с вами будет общий прогноз. Посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Так у нас будет называться наш прогноз. Посмотрим, какие события вас ожидают в ближайшее время. Настройте сейчас на те события, те вопросы, свои проблемы, которые вас интересуют больше всего на данный момент. Отпустите всю зацикленность, все переживание и позвольте новой информации войти в вашу жизнь. Также, кто меня спрашивает по поводу интенсива, я видела в комментариях, писали вопросы, как попасть, когда начинается. Значит, следующий поток интенсива, это у нас будет уже 5-й поток, начинается со следующего понедельника. Все детали узнавайте по номеру телефона или по ссылочке, которую я прикрепила в описании к этому видео. Я вам вышлю всю информацию, что содержит этот интенсив, что мы будем проходить на нем и что вы получите в результате. Итак, что нам чашечка говорит? Такая ситуация, во-первых, тут я видела, вот у вас плоды такие уже всходят, да, что-то вырастает у вас. То, что вы делали, занимались чем-то раньше, была какая-то у вас такая продолжительная работа, где-то вы вкладывали, а может быть это инвестиции, да, сейчас тоже очень популярные инвестиции, может вы куда-то инвестировали несколько месяцев назад, и сейчас в ближайшие дни вы будете видеть уже результаты. Тут такие нам росточки уже чашечка рисует, что первые плоды вы уже свои получите за свои старания. Да, их будет немного, но это будет для вас такой знак, что чем больше сделаете в будущем, тем больше получите. И что тут можно заработать, тут можно получить движение. Какие-то, может, отзывы, отклики, да, у вас будут. Дороги широкие у вас, тут какие-то возможности новая чашечка рисует. Кстати, уже на протяжении многих дней нам чашечка широкие дороги рисует, это хорошо. Видимо, что-то у вас там уже начинает развиваться, какие-то новые события. Подготовка идет к новым событиям. И чашечка рисует еще тему отношений. Вот смотрите, вот вы прорисовались, вот партнер. И между вами такая, конечно же, стена. Хоть и сейчас между вами могут быть сложности в отношениях, тем не менее вас показывали вместе, да, но есть какие-то препятствия в ваших отношениях. Партнер такой замкнутый стоит, да, бьется головой об стену, показано, что вот эта стена, он ее не может разбить или растворить между вами. Вы немножко дальше уже отходите, то есть, может, отпускаете уже какую-то боль, какую-то обиду на партнера, пытаетесь, по крайней мере, да, у вас тут очень много работы идет над собой сейчас, над своим эмоциональным состоянием. Но хоть и есть какие-то сложности в отношениях, все равно ваш партнер считает вас своей до сих пор, то есть он видит вас еще в паре, никого у него там нету, не прорисовалось, у вас тоже не намечается, хотя есть там какое-то общение, но пока что оно очень сырое. Вы пока показаны в отношениях между собой. Вы очень сильно зацепили самолюбие мужчины, да, раз он так зациклился на вас. Он очень сильно ревнует и пытается это скрыть. Да, вот эта стена, может быть, это его какие-то блоки, что он не может вот так вот открыться, признаться в своих всех чувствах. И в положительных, и в негативных он выбирает такую позицию держаться подальше или держаться пока в своих эмоциях, не сдаваться. Хотя он может и вам даже говорить, что все нормально, ничего там, нету никаких чувств и окружающим, друзьям, что никто ему не нужен и уже как бы между вами все завершено. Нету никаких ни обид, ничего, но тем не менее вы еще не вместе. Ну и у него никого нет, да, то есть вы не вместе, и он как бы еще не построил новые отношения в такой вот зависшей ситуации. Он очень сильно боится, у него очень много страха внутри, что вы уйдете от него, он чувствует вас, он знает, что у вас никого нет, и тут, смотрите, у вас еще сердце прорисовалось, вот оно, у вас, да, сердце, привязанное сердце, то есть чувства вас не отпускают. Он понимает, что у вас никого нет, он как-то чувствует это, что вы не открылись еще другому мужчине, но он очень сильно боится, переживает, что вы найдете ему замену и будете дарить вот эту любовь, чувство, внимание другому, а про него просто забудете. И вот эта боль и вот этот страх сейчас то, что вас связывает друг с другом.
Хотя у вас тут сейчас будет выбор, потому что, смотрите, вы практически уже, ну так, далековато отошли от этого человека, пытаетесь как-то его растворить, забыть, удалить со своей головы, со своих мыслей, но он постоянно будет возвращаться к вам в жизнь. Давайте посмотрим, что у нас. Чашечка темная, конечно, только такие глаза прорисовались, как в темноте, как в кошке, да, в темноте смотрит, у нее глаза светятся. Ну, темнота — это ваша теневая сторона, страхи, то, что вы скрываете, то, что вы не хотите кому-то рассказывать, не готовы, да, то есть тут нету еще готовности какой-то. Такая загруженная чашка. Может, сейчас не самый легкий период, но у вас идет такой период трансформации, когда вам нужно поменять себя. Вот он по троечке, смотрите, такая троечка тут прорисовалась. Вот она. По тройке будет проходить. Тройка — это 3 дня, 3 недели у кого-то займет. Может быть, 3 число. После как-то станет легче, вас немножко отпустит вот это напряжение и такое состояние. И еще глаза. У меня тут одни глаза, слушайте, глаза. Ну, кто-то на вас глазеет. Завистливые глаза смотрят на вас. Близкое окружение ваше, потому что очень большие прорисовались, да, и рядышком с вами. То есть ваше близкое окружение сейчас то ли смотрит на вас и вам завидует к вашим вообще действиям, поступкам, как вы выходите из ситуации, кто вам помогает, не помогает, как у вас что получается, да, потому что они как-то поверхностно смотрят и не видят всей картины, как вы там справляетесь со своими сложностями. Ну, на самом деле, как и обычный человек. Ничего такого необычного не происходит, но почему-то вы вызываете очень много зависти со стороны других людей. Тут 2 человека прям показаны, такие очень сильно завистливые. Глаза прорисовались, поэтому сейчас как-то лучше прикрыть свою личную жизнь и вообще немножко фильтровать свое общение, что кому вы говорите, потому что это могут быть самые близкие люди, которым вы рассказываете, с которыми вы делитесь, но вот реакция у других людей такая получилась, не очень хорошая. Кстати, из-за вот этого сглаза у вас может сейчас идти остановка в делах, вообще в развитии. Почему? Потому что много вампиризма идет, да, сглаз — это пробой энергии. И если у вас есть в энергии пробой, то вы можете чувствовать себя плохо, депрессивно, нету настроения, нету энергии, ничего не делается, с рук валится, да. Поэтому тут тоже, кто ощущает такие состояния, то лучше, конечно, проделать энергетические чистки, чтобы это все поснимать и чтобы вашу энергию исцелить. Ну, еще сердца у нас рисуются. Смотрите, я куда ни гляну, сегодня у меня сердца, сердца, сердца. Видимо, тема отношений для вас такая сильная, тонкая, да, в эти дни, что вы очень много можете переживать эмоционально. И бабочка прорисовалась, вот она, да, такие крылья бабочки. Ну, бабочка — это как раз трансформация. Какие-то перемены у вас идут в отношениях. И вообще вашей личности перемены. И, скорее всего, катализатором к этим переменам будут какие-то события в отношениях сейчас. Вот такая у нас чашечка сегодня прорисовалась. Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах и на личных консультациях. Пока-пока!